В этом маленьком фильме мы хотим рассказать о трагическом дне, когда оборвались две еще молодые жизни, перестали биться пламенные сердца двух сотрудников Дегорской милиции, старшего лейтенанта милиции Станислава Султановича Цориева и старшины Олега Лазаревича Чеховиева. Казалось бы, настала мирная жизнь, и никто и ничто больше не принесет горя. Но и в наше время не всем хочется мирно жить. То в одном, то в другом уголке нашей Родины раздаются взрывы, слышен плач, стон, гибнут мирные жители. Так случилось и в тот страшный день, 16 ноября 1991 года. Они были зверски убиты озверевшими бандитами во время несения службы по охране важного объекта нашей республики – водозабора в селении Тарское. И Цориев, и Чеховиев вместе с другими сотрудниками были направлены на водозабор в пригородном районе. Ну, можно сегодня представить, что такое водозабор. Не надо стрелять, не надо подрывать. Небольшой кусочек, так мягко скажем, отравляющего вещества, и сотни, десятки и сотни тысяч погибнут. Был неравный бой. Я ездил, ваш покорный слуга ездил туда. Был неравный бой на этом месте. Они на самом деле проявили высочайший героизм. Эти дни 30-летней давности оставили свою тяжелую отметину, свою боль. Иногда мы не осознаем, что живем в одно время и на одной земле с героями, которые отдают Родине все и не требуют взамен ничего. Служба в органах внутренних дел – это напряженная, но важная и очень нужная людям работа, требующая мужества и отваги, выносливости и хорошей физической подготовки, умения логически мыслить и сопереживать, потому что цена этой работы – человеческая жизнь. Она требует от сотрудника проявления самых лучших его качеств – честности, порядочности, желания и готовности прийти на помощь людям. Мы должны сделать все, чтобы об их подвигах помнили наши дети, наши внуки. Коллеги Станислава и Олега вспоминают о них с особой теплотой и искренним сожалением о случившейся трагедии. Много у нас выдающихся сотрудников, но Цориев и Чеховиев, пусть меня все простят, стоят в особом ряду. Я уж говорил, в особом ряду, потому что их семьи первым испытали это горе. Олег был трудолюбивым, ответственным сотрудником, отзывчивым товарищем. В работе его отличала дисциплинированность и приверженность к порядку. Олег был всегда готов пойти навстречу жизненным трудностям и протянуть руку помощи своим ближним. К сожалению, семьей обзавестись он не успел. Станислав был грамотным, исполнительным сотрудником, всегда честно исполняющий свой милицейский долг. Ему шел всего лишь 31 год. В одночасье жизнь его семьи разделилась на до и после. Семейное счастье его супруги Светланы вдруг обернулось вдовьей участью.
Остались двое малолетних детей, дочь Алана и сын Руслан. Не лгите матерям, что время лечит, тем матерям, что выпало на плечи, вкушая прелесть дней, давно уже минувших. Хранить в душе тепло детей уснувших. Не сосчитать нам звезды на погонах, ушедших в небеса птенцов зеленых, всех сыновей, что лунными ночами мир осыпают звездными лучами. И пусть на сердце моем грусть, я грусти этой не стыжусь, лишь в небо звездам помолюсь. Все, как должно быть, будет пусть. Не лгите матерям, что время лечит. Светлана Тасултановна безмерно благодарна сослуживцам мужа и руководящему составу Министерства внутренних дел нашей республики за помощь и поддержку в те трудные дни и годы. Несмотря на тяжелое вдовье бремя, она смогла вырастить детей, дала им прекрасное воспитание. Нуждарфат загун саханаты, утаты, забахаты, фал мамада фидибашти даратти ма гавагани цматтан, иннети ма хоздырдар цартан. Повзрослев, они решили выбрать профессию полицейского. Пошли по стопам отца и успешно проходят службу в подразделениях Министерства внутренних дел. Свеж еще в памяти нашего народа этот черный день, когда, оставаясь верными своему долгу и присяге, оберегая жизнь и покой граждан, Олег и Станислав пали от рук безжалостных бандитов. Их подвиг стоит целой жизни и вечной памяти в наших сердцах. Они уже никогда не увидят своих родных, не пройдут по улицам родного села. Они погибли, чтобы мы жили без страха и оглядки. Пусть вечно в памяти людей хранится подвиг
павших сыновей. Героям этим слава и почет. Их подвиг в сердце нашем не умрет. И их подвиг в наших сердцах. Я ближе знал Славика Цориева. Это был прекрасно улыбающийся парень. Это был хороший спортсмен. Не говоря о том, что он был хороший, выдающийся сотрудник органов милиции, внутренних дел. В память о них в районном отделе внутренних дел установлена мемориальная плита с именами погибших на боевом посту товарищей. В честь Олега Чеховеева и Станислава Цориева ежегодно проводится спартакиада, в которой участвуют сотрудники полиции всех районов нашей республики. Память о тех, кого мы сегодня вспоминаем, навсегда останется в сердцах людей. Тем, кто придет в этот мир позже, о них напомнят улицы, названные в их честь. Именем Олега Чеховеева названа улица в городе Дегора. Установлена мемориальная доска на доме, в котором он родился и жил. Именем Станислава Цориева названа улица в селении Чекала. Установлена мемориальная доска на доме, где он родился и где по сей день живет его семья. Как говорят в народе, если какому-то месту на земле дают человеческое имя, значит, там жили герои, шагнувшие в вечность. Приказом по Дегорскому районному отделу внутренних дел старший лейтенант милиции Станислав Султанович Цориев и старшина милиции Олег Лазаревич Чеховеев навечно занесены в списки личного состава. На каждом построении сотрудников отдела первыми звучат их фамилии. Мы всегда будем помнить о героизме солдат в милицейской форме, погибших, защищая интересы государства и всех его граждан. Пусть светит солнце, поют птицы, цветут сады и зеленеют поля, но никогда, никогда не свистят пули. О потерях всегда говорить тяжело и больно, но когда из жизни уходят совсем молодые, то говорить тяжело и больно вдвойне. Сегодня мы склоняем головы в память о Станиславе Цориеве и Олеге Чеховееве. Помолчим о погибших, и их подвигу дань отдавая, мы восславим в стихах их навечно в сердцах сохраняя. В небо птицей вспорхнули они, их ужасно в судьбе не хватает. Нам, живущим они как огни с высоты, в жизни путь освещают. Горе кому-то, ой, Славик Малек, зоном зайдой нета,
Tarjegad. Ой, фафеда трахги, хосавай рамарад, авдол гайтоги, расходи афардай, распандагмават, рамалатагадай, анамокатфават, расходи афардай, распандагмават, рамалатагадай, анамокатфават. Иристон Турдгана.